Друзья, всем привет! Спасибо, что зашли на мой канал. Сегодня у нас 11 марта, и за моей спиной посмотрите, что это не просто отражение света, это белым-бело. У нас пурга, ужаснейшая пурга. Вот. Я вышла котов кормить и посмотреть, что вообще на улице. Сейчас вам расскажу, что у нас было вчера вечером. Вот все завалило, друзья. Как мы спасали вчера с Сашей томаты свои, я не знаю. Уже, наверное, там все замерзло. Снега-то столько и не предвещало. Вот посмотрите, что творится. Все закрыло. Надо доставать лопаты. Вот такой вот нога у меня утонула полностью в снег. Сначала мы обогреватель включали в теплице. Друзья, у нас время 7 час. Вот я пришла, было 5 градусов. Мы установили обогреватель пока. Вот на часок. Вот пока он работает, уже 7 градусов. Вот сейчас через час я приду и посмотрю, как прогреется теплица у меня. Вот. Вот полночи. Потом где-то до 11 обогреватель работал. Потом нагрели воду. Ой, сейчас я дойду до теплицы, потом вам расскажу все. Я не знаю, что там вообще творится. Ой, вот такая вот погода. Ну надо же, вот столько снега даже не было. Посмотрите, что. Ничего не видать. Я иду, конечно, я уже утонула. Это что это такое? Ну, там, наверное, уже все замерзло. Сейчас я расскажу, как спасали. Но это уже, наверное, бесполезное. Ох ты. Ну вот, друзья, спасали мы обогревателем. Потом поставили горячую воду в ведра. Так, 0 градусов. Так-то вода не замерзшая здесь. Может быть, даже и не замерзла. Ой, я даже боюсь открывать. Поставили ведра с горячей водой. Ну и что? И спать пошли. Снег-то не предвещало. Я уже думаю, что будет, то и будет. Потому что погода у нас обещает до 22 числа минусовая температура. Ну не могу я 12 дней тут сидеть в теплице из-за 10 томатов с обогревателем. Обогреватель очень мощный у нас, и он вырубает как бы это, уже даже удлинитель выключает. Вот, а на маленькие обороты ставить, как бы он мало прогревается. Так, ну капуста живая. Ой, можно, в принципе, открыть на день. Ой, вот такие вот дела, друзья. Сейчас я, конечно, томаты посмотрю. Вот картошку надо унести отсюда. Я хочу. Ну, вроде бы нормально. Если вода не замерзшая, значит, тут хорошо все. Сейчас открою. Ой, господи. И открывать-то... Ой, живые стоят. Так, где тут термометр? Ну, 0 градусов. Вот на термометре. Если видно. Так, ну, естественно, вода холодная. Вот ведра у меня там. Я их... Сегодня я хочу томаты обратно, друзья, выкопать, наверное, и пересадить их в ведра. И занести пока... Ну, в теплое помещение. 10 дней это, ну, нереально. Они будут в темноте тут стоять, в холоде. Они все равно не будут развиваться. Вот кто же знал, что такой март будет, такой теплый февраль. Ладно, пусть пока стоят. Сейчас мне надо будет потом приготовить всю тару и прийти. Вот. Вот такая у нас погода. Может быть, конечно, снег-то растает. Так, здесь еще
посмотреть мне хочется вот с этого края. Вот они маленькие стоят, томатики. Если бы, конечно, были кратковременные морозы, ну, допустим, 2-3 дня, вот уже 5 дней прошло, и еще если 10 дней, ну, это нереально, это как будто я в Сибири выращиваю помидоры. Уж на такой эксперимент я не подписывалась, конечно. Вот, ну, вот такая тут обстановка. Сразу темно стало в теплице из снега, еще снег придется чистить, сейчас лопата доставать будем. Вот, сказали в новостях, не убирайте далеко лопаты. Вот, посмотрите, что творится. Ой, обалдеть. Вот это да. Вот столько снега. Это надо еще и сапоги одевать. Обалдеть. Все. А кто-то картошку еще посадил на улице. Ну, так же и будет под снегом. Она лежать, пока не потеплеет. Вот с картошкой-то мы уже в том году столкнулись. Да, ну ладно. Опыт тоже. Это свой опыт. Печальный, может, он будет. Может, они не выживут, конечно. Так, ну ладно. Ой, сколько снега сразу пришло. Ну, это хорошо, конечно. Со снегом теплее, влага. Не знаю, что с деревьями, с молоденькими. Так-то сильно температура. Ну, -5 сегодня было. Вот самое большее. Но снега мы, конечно, не ожидали столько. Ой-ой-ой. Решила я на завтрак нам приготовить лепешки на кефире, друзья. Вот, которые мне давали, домашний кефир. И я на нем вот уже замесила тесто. Вот такое вот оно мягкое. И сейчас, как обычно, буду свои большие лепешки раскатывать. Вот. Сегодня я решила вот такой формы их выпекать по 2 штучки. Вот как-то кто-то спрашивал, почему я делаю дырки в лепешках. Ну, это чтобы середина как бы не поднималась, не вздувалась. Обычно такие делают прорези. Вот. Вот, прям без скалочки я их просто вот так руками разминаю, делаю прорези. Уже вот подготовила такие себе. И сейчас выпекаю. Ну вот, столько получилось у меня лепешек. Это не на один раз, конечно, будет. Надеюсь, нам на 2 дня даже хватит. Заварила чаек свеженький. И сейчас будем вот с вареньем своим любимым клубничным завтракать, друзья. Всем приятного аппетита. И нам тоже. Кузя, ты опять в футбол играешь? Ну вот, наконец-то у нас снег перестал. Сейчас Саша мне до теплицы прочистит тропинки. Вот, смотрите, какой слой снега выпал. Не знаю, вот с мою ладонь, наверное, 12-15 сантиметров. Вот, и я пойду потом заниматься там томатиками. Буду. Вечером в сланцах ходили, утром в сапогах ходим. Ой, ладно, хоть с теплицы съехала. С теплицы съезжает снег. Ветер поднялся. Но ветер-то он был, мело. Там дверь откопай немножко. Да вон сюда, под яблони бросай. В сторону. Вон тебе помощник идет. Кузя. Да нормально, не надо больше, наверное, Саш. Удрал. И удрал. Хватит. Нормально. Сейчас пойду возьму все. Пошли. Кузя,
Это же я. Ты чё на меня-то, а? Нюшка там спит в тепле, а ты? Пойдешь к Нюше? Пошли. Все, друзья, выкопала я все томаты отсюда. Не стала больше рисковать, хотя вот сейчас температура здесь поднялась в теплице больше 20 градусов, но ночью будут еще 10 дней минусовые температуры. Вот я пересадила их все в кашпо, потом покажу. Саша мне унес их домой, я выкапывала, ну как бы пересаживала, а он мне носил потихоньку. Вот как до этого я вам показывала, посадка вот в кашпо, также я их и посадила. Вот, сейчас вроде как солнце даже выходит, ну, и тепло здесь, но земля ледяная, конечно, может, да, и зря я рано посадила, конечно, вот эта вот февральская погода меня сбила совсем. Вот как корень был он даже не разросся, вот он стоял комочком как стаканчика я пересадила. Вот так и стоит. Сейчас я уберу вот это укрытие, а то стала редиска вытягиваться, потому что она закрыта, темно ей. Вот такие вот дела. Ничего не снимала, потому что быстро-быстро делали все. Да и что там показывать-то? Вот, остались у меня мешочки тут. На улице сильный очень ветер, это здесь в теплице тихо. Вот, пока ходили, носили, вот так вот уже растаяло все. Вот. Снег с теплиц, как сказать, съехал, весь растаял. Вот. И здесь, конечно, ветер на открытом пространстве. Ну, как получилось, как я их дома разместила, потом я вам покажу. Вот. Сейчас здесь я порядки уж наведу. И все. Да, вот днем-то тут тепло, но ночью, конечно, теплица беззащитна. Унесли еще, друзья, картошку вот отсюда. Все-таки тут холодно картошки, она тоже не всходит, тоже убрали в тепло. Полила я капусту немножко, вот подсыпала. Капусте как раз хорошо здесь. И укропчик полила, редисочку. Вот так вот все пролила. Я даже разделась, мне тут в куртке жарко. Вот нарвала сколько редиски, лука тут, немножко салатика. Вот. Теперь будет только у меня зелень тут расти. Вот так развесила, пока весь спанбонд, он мокрый внизу, пусть сушится. Вот. Вот так ведра поставила. Ой, там Кузя бесится. Кузя, ну-ка не лезь. Сейчас я иду. Только редиска осталась. Мы им открывали другую теплицу, теперь он сюда хочет. Кузя, сейчас я приду. Сейчас пойдем домой. Вот так разместили все томатики здесь на окне, пока вот на большом будут стоять. Сейчас подпорочки еще принесу им. Опрыскала я их эпином. Все они вот прям подмерзли все равно. Там еще не стояли, как в шоке, наверное. Вот, ну и земля холодная. Пролила все теплой водой. Вот так вот делала мешочек. Ведерочка, эти вот ведерки, которые были у меня для петуний, я прям сюда. Ну, потом будет тепло обратно их. Петуни еще не скоро будем пересаживать, пока постоят томатики вот так вот в кашпо. У меня здесь даже вот ведро по 2 поставила. Ну, жалко было оставлять. Сначала хотела по одному оставить, но не стала. Вот сейчас принесу еще палочки, поставлю. Надеюсь, тут отойдут. Еще у меня 2 там в летней кухне стоят. Потом тоже занесем. Вот столько снега. Здесь уже растаяло у нас все. Вот. Все ковры истоптали, пока носили томаты. Сейчас вот коврики хочу снежком вытрясти. Вот мои нарциссы под снегом стоят. Вот позавчера только тепло было, пересадила. И вот такая вот сейчас погодка у нас. Надо же. Колодец завалила. Вообще. Вот снега. Как будто зима опять пришла к нам. Надо же. Сейчас немножко
Вот эти вот стряхну. Прям затоптали мы их. Так вот повесила, пока солнышко выходит. Но снег не растает все равно сегодня весь. На этом, друзья, буду заканчивать. Спасибо за просмотр. Пишите комментарии, пишите, какая у вас погода нынче. Вот, и до скорых встреч, друзья.